Друзі, вітаємо вас на каналі Порцеляна від Тетяни. Сьогодні у нас такий незвичний гарний сервіс з такими от абсолютно незвичними філіжаночками, у яких малюнок всередині чашечки, а не ззовні. Тетяно, що ж це за такий сервіс? Хто його виробник? Здравствуйте. Перед вами предмети. выпущенные на Барановском фарфором заводе Барановка это мой любимый производитель у меня очень много Барановской посуды но вся эта посуда была в таком я бы сказала городском сити стиле а в национальных традициях ничего не было и я решила что это неправильно и пополнила свою коллекцию вот этим замечательным сервизом на него пал мой выбор этот сервис, он на самом деле не называется сервисом, называется чайным набором. Это я подсмотрела в небольшом буклете о барановской посуде, который был еще выпущен при Советском Союзе, и показала нам его винтажная комора, за что ей большое спасибо. Итак, это называется чайный набор. Он состоит, как вы видите, из двух чайников. Чайник для кипятка, так называемый доливочный, и чайник для заварки или заварочный чайник. Ну, они одинаковые формы, у них хваты такие в виде петелечек. Обратите внимание, что вот в большом чайнике между тельцем чайника и носиком такая арочка. Она выполняет не декоративную, а практическую функцию, потому что чайник довольно большой. Если я не ошибаюсь, он где-то литра на три, и одной рукой его тяжело поднять и держать, и поэтому используется вот таким вот образом такая страховочка поддерживает, поддерживает его. Автор формы этой Микола Назаренко, тот самый, который, которого мы уже упоминали с вами ранее, когда обсуждали сервис, так называемый перевернутый конус. Мы вам сейчас показываем этот сервис для того, чтобы вы увидели, насколько был многогранен талант художника. Выполнено художником по фамилии Костенко. Такой чайный набор бывает еще в синих тонах, но я его видела только на картинке, воочию не видела. Ну и, конечно же, акцентный предмет, как я люблю говорить, это чашечки. Во-первых, они очень тонкие. Во-вторых, они такой приятной, разлогой, широкой формы. Я вот люблю такую форму. Ну и, конечно же, веночек внутри чашки. Это тоже очень красиво и необычно. Ну, блюдце тут в обычное такое, вполне без росписи, просто с широкой золотой каймой. Ну, Барановка, она любила экономить на блюдцах. Очень много сервизов, где блюдца просто белые, дополненные золотом в декоре, внутри блюдца, снаружи, как мы видим, по большому кругу. И здесь мое любимое клеймо, клеймо чашка. Это конец 60-х, начало 70-х годов. И знак качества. Соєцького Союзу. Ось вот такий вот замечательный набор в стилі моя любимая петриковка в традиційних наших гарячих тонах, з калиной. все як повинно. Філіжаночки неймовірні, особливо вони такі, знаєте, як для егоїстів, коли ти п'єш чай і насолоджуєшся саме внутрішнім світом цієї філіжанки. А зовні зовні бачить просто гарну білу порцеляну тоненькі. Таня, ми будемо з них пити чай. Ну, це вже ти вигадала. Зазвичай говорять про чайники егоїсти А ти вже сказала, що чашки егаїсти. Ну, я думаю, нам це підходить, тому можна і чайку попити з цього колекційного нашого набору, поки він ще не потрапив. Ой, а який до він моєї в тебе шафи. запашний, я ж звідси чую цей неймовірний аромат. І доливочний чайник? Ага. Ну що, смачного? Все буде добре. Друзі, тепла і світла. Прорвемось. І До приятного побачення. нам чаєпіття. До свидання. До побачення.